Недавно один знакомый сказал мне прямо: хватит говорить про ковид. Это уже никому не интересно, всем надоело, там все понятно. Как ни странно, число людей, отрицающих опасность ковида не только для стариков и людей с хроническими заболеваниями, не снижается. На этой неделе сообщение, что заболели президент США Трамп с супругой, стало главной новостью для всей планеты. Рухнули индексы деловой активности. Эпидемия и ее последствия стали опять темой номер один. И еще одна печальная новость подогрела градус общественного внимания. Число жертв пандемии перевалило за 1 миллион. Только представьте себе, на планете Земля исчез город по населению, равный Казани. И, кстати, в России всего 16 городов-миллионников. К сожалению, статистика не оставляет сомнений. Заболеваемость в нашей стране растет, и растет быстрыми темпами. Вот, посмотрите, точка недельной давности и то, что происходит сегодня. Рост серьезный, а вот привычный график общего количества заболевших. Вот она волна, которая стремится вверх. Посмотрим на статистику в Татарстане. Просто посмотрим и помолчим. Статистика есть, но законов статистики тут немного. Равнина. Впрочем, и на ровном месте возможен взрыв. О том, что он уже есть, и о том, что он предсказуем, говорит хотя бы тот факт, что буквально позавчера, в пятницу, в РКБ, снова открылись дополнительные инфекционные отделения для пациентов с ковидными инфекциями и сопутствующими патологиями. Это 200 коек на сегодняшний день. Надо ли что-то еще говорить? О том, как разворачивалась ситуация, расскажет Татьяна Тимошенко.